Подробности визита Владимира Зеленского во Францию, историческое соглашение с Парижем, а также общеевропейскую поддержку Украины обсудим с гостем. Разобраться в нюансах нам поможет политолог Олеся Хно. Олеся, добрый вечер, точнее, день, приветствую вас на Фридом. Здравствуйте. Вот Франция, она ведь уже давно является основным, наверное, хабом, как и политической, и экономической, еще и гуманитарной и оборонных, к тому же поддержки Украины в Европе. И вот за этот год Киев и Париж, вот они наладили очень тесное сотрудничество и двусторонние отношения, вот вышли на абсолютно новый уровень, как пример вот это вот историческое соглашение, которое предусматривает усиление украинской авиации и других оборонных возможностей. Что дает этот договор Украине и какой сигнал Париж отправил как на Запад, так и в Россию? Но действительно, Франция является очень значимым партнером в оборонной сфере для Украины и в политической поддержке. Франция как одна из стран с крупной экономикой Европейского союза, член НАТО, как страна, которая имеет ядерное оружие. И в этом смысле действительно можно говорить, что Франция довольно последовательно да, в своей поддержке, политической позиции, помощи Украине. Поскольку все наблюдают, что Россия никак не демонстрирует на данный момент стремление действительно начать реальный мирный переговорный процесс, Россия, кроме продолжения активных военных действий против Украины, наращивает гибридные атаки на пространстве альянсов, западных альянсов. Вот недавно была, в частности, атака в Польше на железнодорожную инфраструктуру. Также в плане идеологии мы видим, что военный курс который Россия, которым пропитывает да, вот, систему образования чуть ли не с детского сада, тоже демонстрирует о том, что Россия не готова менять сейчас да, военный курс. Поэтому поддержка Украины традиционно для стран Запада имеет две составляющие. Одна составляющая – это текущие потребности, то, что Украине нужно сейчас, и исходя из ситуации на фронте, и особенностей да, того или иного периода, вот военного. Вторая составляющая – это действительно долгосрочная поддержка, усиление обороноспособности Украины и совместного сотрудничества с западными странами. В этом смысле то требование, на котором настаивала и настаивает Россия, не членство Украины в НАТО и сокращение да, вот как раз обороноспособности и западной помощи, ну, де-факто при отсутствии процесса юридического вступления Украины в НАТО де факто показывает наоборот усиление такого сотрудничества и то что оно будет э, нарастать и когда речь идет о защите неба это то что действительно для украины имеет первостепенное значение поскольку это, ну, скажем так, сопутствует и сопровождает, усиливает или ослабляет, наоборот, любые атаки со стороны России. Это как защита неба, противовоздушные системы, так и те вооружения, которые позволяют атаковать военные объекты в Российской Федерации. Это то, что Украине необходимо. Поэтому, когда заключаются контракты долгосрочные, в том числе о том, что Украина будет иметь поставки и сотрудничество в сфере неба и вот в сфере этого вида вооружений, это, конечно, для нас очень важно и не только ну, вот с точки зрения действительно готовности усиления обороноспособности, но и с точки зрения демонстрации России того, что Украина неизменно будет наращивать. Сотрудничество с Европой в том, что э, так или иначе кооперация и сотрудничество будут возрастать. А значит, ставка России и одна из целей гибридных атак это как раз сокращение помощи украине это да, вот попытки запугивать э, западные общества с тем чтобы э, они э, не оказывали помощь украине или чтобы они меняли приоритеты в сторону личных интересов это тоже э, не работает поэтому действительно можно говорить о значимости на да, вот таких соглашений и таких э, договоров кроме того если учесть недавнее заявление александра стук который ну, сказал фактически, что война продолжается, и я думаю, что все понимают, и в США, и в Европе, и в Украине тем более, что действительно важно совмещать вот все типы действий и экономические санкции, и э, э, военную поддержку Украины, и усиление вот этого и вырабатывание долгосрочного видения безопасности европейского региона. Такие решения, они как раз ну работают на все направления. Да, некоторые могут сказать, что эти поставки не будут осуществляться так быстро, как нам бы хотелось, что это потребует определенного времени, а Украина здесь и сейчас нуждается в в, в тех или иных видах вооружений. Но при этом надо понимать, что Россия ведь ведет войну не только за то, что происходит сейчас, но она и воюет против тех условий поствоенных условий, которые могут сложиться после завершения военных действий. Поэтому, если сейчас демонстрировать, что Украина неизменно будет усиливать свою обороноспособность, что она будет усиливать все возможные сферы и прежде всего небо, это будет важной составляющей вырабатывания вот этих условий поствоенного мира в тот момент, когда ну, действительно Россию принудят к реальному переговорному э, процессу поэтому действительно можно говорить что это ну, важный действительно э, договор важная составляющая тем более что мы знаем что прецедент ну скажем так подписаний с, с одной э, страной нато или европейского союза автоматически способствует тому что могут быть подписаны подобные договора и с другими странами пример скажем так, сотрудничество всегда является хорошим, да, такой возможностью для того, чтобы его продолжать. И с учетом тех, ну, скажем так, санкций со стороны США и заявлений, что внимание будет направлено на то, чтобы третьи страны, в том числе, не обходили санкции, и усиление сотрудничества, и если еще будет найден механизм финансирование все-таки да, вот замороженных российских активов, это действительно может стать вот в своей совокупной да, вот такой целостной а -а -а -э картине, может стать ну, действительно хорошим, значимым а, инструментом для того, чтобы подталкивать всех нас к миру, ну и прежде всего Российскую Федерацию. Ну и как тут не вспомнить договор о столетнем сотрудничестве с Великобританией, который Украина подписала в начале этого года. Вот что я хотел еще отметить, что Владимир Зеленский, он уже ведь уже девятый раз, с начала только этого года посетил Францию. И вот в ходе одного из предыдущих своих визитов в Париж, если не ошибаюсь, в сентябре это было, президент встречался с лидерами около 30 западных союзников Киева из коалиции желающих. Да, и тогда обсуждали вот гарантии безопасности после возможного мирного соглашения с Российской Федерацией. Вот как изменилась ситуация в этом вопросе за последние два месяца, когда, как вы отметили, переговоры, зашли в тупик, когда российская армия усилила агрессию на фронте и обстрелы гражданского населения Украины, и после того, как Соединенные Штаты и Европейский Союз совместно вели новые санкции против Российской Федерации хорошо, чтобы напомнили об этом договоре столетний между Украиной и Великобританией, потому что это еще раз нам напоминает о том, какой большой путь был пройден и Украиной, и Европой, и совместно в сотрудничестве за эти годы полномасштабного вторжения России в Украину. И то, что все-таки существенно выросли форматы взаимодействия, как на двустороннем уровне, если мы говорим об подписании вот этих договоров и конкретно нам их наполнении каждой из стран, что не требует согласования на общем уровне, но также большой путь был пройден и на общем уровне, если мы возьмем э, тот же альянс НАТО, где в эти 3,5%, ну плюс 1,5% на инфраструктуру трат на оборону из ВВП заложены автоматически траты для Украины, то есть институциализация в каком-то смысле помощи. Сейчас, если говорить в целом, да, действительно, мы, наверное, находимся на том этапе, когда были испробованы различные варианты, ну, скажем так, инициированные прежде всего администрацией Дональда Трампа о том, чтобы ускорить переговорный процесс. При этом сделаны выводы, что работает и что не работает. И мне кажется, что сформирована ну, действительно вот стартовая позиция этого нового периода. Она общая для Украины, США и Европы, которая заключается в том, что мир возможен только в ситуации мира через силу, Дональд Трамп сам признал, что встреча в Будапеште не состоялась, потому что Россия не хочет окончания военных действий. И в этом смысле действительно вот, мир через силу сейчас тоже его составляющая Это то, что мы наблюдаем на разных площадках и в разных форматах обсуждений, как двусторонних, так и на общем уровне, на уровне либо западных альянсов, либо других международных площадках, где обсуждается эта тема. И то, что ну, действительно прошли большой путь в части помощи от психологического страха и зависимости от шантажа России до того, как как действительно эту помощь ускорить, какие механизмы внутри институции нужно принять, если мы говорим о тех же замороженных активах, как найти согласованное решение. И мне кажется, это тоже значимо, потому что вопрос не заключается в уже психологической боязни и в том, что шантаж России может работать и сдерживать помощь, а в том, как, где находить ресурсы, как должна быть простроена э, логистика с тем, чтобы эта помощь э, оказывалась э, как можно быстрее. Поэтому, ну, мне кажется, сейчас стороны сконцентрированы, кроме России, на тем, как действительно вот в рамках этого подхода мира через силу находить ресурсы, возможности для поддержки Украины и для собственной обороноспособности. И, ну, мне кажется, такое абсолютно реалистичное видение того, когда можно начать реальный переговорный процесс. Вот в этом контексте важную информацию хочу озвучить и обсудить с вами. Европейский Союз должен принять решение по долговременному финансированию Украины уже в следующем месяце. Об этом в Брюсселе перед заседанием Совета ЕС по делам Евросоюза заявила министр Швеции по делам ЕС Джессика Розенкранц. Далее ее прямая речь. Важно двигаться дальше в вопросе использования замороженных российских активов. Мы понимаем и уважаем существующие разногласия, в том числе со стороны Бельгии, но их необходимо урегулировать, и нам следует принять решение в декабре. Для Европы пришло время принимать смелые решения и заставить Россию заплатить, поэтому нам необходимо использовать замороженные российские активы. Олесь, ну вот и кроме этого глава Еврокомиссии Урсула фон дер Ляйн, в письме странам Европейского Союза вот она назвала три возможности финансово помочь Украине в ближайшие два года это и гранты и кредиты Евросоюза а также использование замороженных российских активов о чем вы говорили ранее и вот при этом фон дер Ляйн подчеркнула что даже при условии что война завершится в конце 2026 года, и с учетом уже э, той поддержки, которая уже пока получает Украина, уже оказывается Киеву, все равно Украина столкнется с проблемами, которые невозможно будет преодолеть без, э, скажем так, привлечения нового финансирования. За счет чего можно будет покрыть дефицит? Откуда еще можно будет взять деньги и откуда ждать помощи? Мы знаем, что есть двусторонняя помощь на уровне каждой из стран, которая определяет. Есть инициатива ПУР, и мы знаем, что в рамках, той, в рамках этой инициативы те или иные страны обеспечивают транши в да, 500 миллионов и больше на те или иные виды вооружений. И, в конце концов, помощь в рамках и Европейского союза, которая тоже осуществляется по отдельным программам. Но если мы говорим о том, что действительно эта война не должна быть долгой и растянутой во времени, и то, что действительно Россия делает ставку на разрушение украинской инфраструктуры, на психологический террор через ежедневные атаки гражданского населения, на усталость от военных, действий и на то что украинские ресурсы ну скажем так выдержки быстрее исчерпаются чем российские экономические возможности для продолжения войны это тоже я думаю такой Расчет, он для многих не является новостью. И в этом, в этом смысле действительно предложение о том, чтобы использовать замороженные российские активы как для непосредственно военной помощи Украине, так и для поддержки Украины ну, разных да, последствий российской агрессии, это тоже, я думаю, прекрасно понимаемо, и в этом смысле действительно о сроках, когда мы говорим о том, что нахождение решения по схеме использования активов, о том, как внутри Европейского союза этот подход может быть согласован, сроки также имеют значение. Потому что действительно все понимают, ну, как бы, вот ответственность или значение тайминга, да, вот временного промежутка, военных действий когда действительно россия хочет использовать да, вот эти месяцы пока у нее есть еще ресурсы пока санкции не заработали в полном объеме пока согласованная военная помощь требует все равно определенного времени для того чтобы она появилась в украине россия конечно хочет этим использоваться я думаю что это понимают на западе и здесь действительно прежде всего вопрос в политическом решении. Если на Западе ну, оценивают, а я уверена, что именно так оценивают, что проигрыш Украины или бесконечно долгая война которую ведет Россия, она приведет к негативным последствиям для самого Запада, поэтому гораздо менее, ну скажем так, рискованно это действительно предоставлять больше помощи Украине с тем, чтобы действительно остановить вот этот нескончаемый поток военных инициатив и гибридных инициатив, которые Россия демонстрирует на каждом новом этапе, когда она видит, что ей это позволяет, и когда она не видит должного противодействия. Поэтому если есть политическое решение, то действительно механизмы нахождения и предоставления помощи Украине, я думаю, что они есть, тем более, что после вот недавних, опять же, активных атак России по украинским городам, мы слышали заявление от многих европейских лидеров и чиновников о том, что поддержка Украины будет продолжаться, что недопустимо да, вот, попустительство или, ну, такая безответственность в отношении российских действий, российской агрессии. Поэтому здесь, на этом этапе, мне кажется, есть все-таки понимание того, что помощь Украине – это и инвестиция, и защита от нарастающих в будущем гибридных атак со стороны России. Я не зря начала с того, что, действительно, если мы посмотрим на то, как… В системе образования России, да, это не просто пропаганда, это фактически, ну, вот тема войны, тема противостояния, она закладывается изначально, что, опять же, подтверждает, что Россия не собирается отступать, и что для нее это в долгую, и чтобы ее развернуть, от этого военного курса прежде всего то, что происходит в Украине, это является определенной чертой, развилкой для возможных последующих действий. Если действительно Россия потерпит поражение и поймет, что она не может дальше перевести военный результат в политический результат или в геополитический, то это будет инвестиция и, собственно, дальше путь для усиления собственной обороны всей всего европейского региона. Абсолютно с вами, Олеся, согласен. И хочу добавить, что равнодушие оно ведь убивает не хуже пули тех беспилотников и ракет, которые Российская Федерация посылает в сторону Украины. Олеся, вам огромное спасибо, спасибо за этот детальный анализ. Мы продолжаем следить за визитом Владимира Зеленского.